Портофранковский отдел милиции поступило сообщение по спецлинии 102 о том, что в переулке Валевском стоит автомобиль, в котором окровавленный труп мужчины. Выездом на место происшествия был обнаружен автомобиль Субару, в котором находился труп, мужч... труп жителя города Одессы с огнестрельным ранением головы. В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска Портофранковского отдела был задержан житель города Одессы, от которого получены признательные показания о том, что он, находясь в одной машине с потерпевшим, на фоне невозврата долговых, э, невозврата долговых обязательств, из ракетницы произвел выстрел потерпевшему в голову, в результате чего последний умер. В настоящее время следственным отделом Приморского районного отдела проводится расследование по признакам статьи 115 Уголовного кодекса Украины ⁇ Умышленное убийство ⁇ Произошло событие, как бы конфликтная ситуация. Человек пытался направить орудие на меня, выронил из рук, я подхватил, выстрелил. из-за чего конфликт? Конфликт произошел на почве денег. Человек был должен крупную сумму денег. Были встречи, переговоры. Ну, закончилось вот так. У магазині зброї він у нас розряджений з першого 1986 року народження, яка надає добровільну згоду на використання вказаного автомобілю у ході слідчої дії. дав згоду на дачу показів на місці вчинення злочину. З'ясуємо, ви українську мову розумієте? пожалуйста, вот положение, где он находится, это правильно он пожалуйста, вот таким вот образом были подвинуты сиденья или как-то... Самый конец был наверное. Самый конец задвинуто, да? Можно задвинуть в самый конец это сиденье? Спинка откинута? Так, а где спинка? Давайте попробуйте. Вот так? Нет, самый... ну, попробуйте толкнуть ее. Как спинка от... отбрасывается, не знаете? Не отбрасывается вперед? Так, ну давайте попробуем спинку отбросить. В каком положении было, да? Да, если бы не было. Хорошо, значит, я предлагаю вам, вот и оно, разряженное это орудие, я предлагаю вам его положить на том месте, где вы его увидели. Вы, вы его брали в руки? Нет. Не брали? Хорошо. Но так... это не здесь было. Да? А это было ну, не в, это в этом месте, месте да? я ехал сначала с передней. Вы сначала на переднем сидел наступили, да? Спереди, да? Я когда пересел, когда он ушел. Ну, короче, забрал его. Вот а, в целях нашей безопасности. Гончаренко самостоятельно забрал этот, этот предмет, да? Хорошо. А, значит, вы в принципе этот предмет не брали в руки, да? Нет. Не, не, его не, не держали до того, как вы его применили, не держали. А, хорошо, тогда... Э ну, вы можете сами поруководить, скажите, уже можно посадить статиста для того, чтобы воспроизвести, да? Значит, статиста я попрошу присесть на выход. Она заехала, как раз открылись ворота, заехала машина. Угу. Мы стали ждать, он повернулся. Я не могу сейчас четко сказать, за что зацепился, он За эту ручку, или за эту Он поворачивался, она упала сюда. Упала в ноги, да? да? Ну, посветите, снимите. Да, да, да. Он у меня здесь упал. Да, что он зацепился не вы, вы видели? Да. Вы, вы видели у него в руке пистолет? Да. Видели, потому что здесь он немножко был другой, здесь было белое, ярко так. Ага. Ну, такой был белый абсолютно. Не полностью выроненный он был, нет. Он обрезан, всего, угу. Ну так по размерам он похож? Да, по размерам, да. Да. А вот э, курок сейчас вот вы держали э, правую руку, он был в взведенном положении или как? Ну исходя из того, что произошло, то ну, я думаю, что он был взведенный, потому что... Вы не взводили Нет. его? Ну можете взвести курок. Так. Э -э давайте еще раз покажите, как... Здесь в этот момент. Вы перехватывали двумя руками, да? Да, двумя руками. Так. И, и, и как, вы взяли, как вы взяли это орудие? Ну, сложно сейчас сказать. Вы не помните хватку свою? Нет. Не... только хлопок. Услышали хлопок? Ну, а в этот момент что вы испытали? То есть, когда вы увидели отчетливо это оружие? Когда оно лежало вот там вот, положите его на, на то же место. Когда оно лежало вот там, вы тоже видели, что там какая-то белая кайма. Ну, вам видно, да? Вы скажите, когда, когда вы схватили этот, у вас ракетница, эта? да, здесь. Вот. У вас, да, она в руках. Вы все-таки опередили. Да? То есть была какая-то борьба за это? Была борьба, да. Была борьба. Он придерживал ваши руки. Да. Или он держался за оружие? Нет, он придерживал здесь меня. Я попрошу только вас, я стараюсь громче, да, да. и вы тоже громче. А, он Потянулись придерж... одномоментно к нему. Да. Да, и он придерживал меня здесь. Он, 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 он сюда налегал, вот к вам туда. Сюда, есть, да, в эту сторону. А разворачивал лицо? Не знаю. Да. Помните, какой рукой? Ну вот это, наверное, не могу Он сказать. Он разворачивался. Нет, с... нет, вот это То есть правой рукой. Правой, пытался да, сзади взять. Да, думаю, так, вот. да. Ваши руки пересекались. Да? Да. Его одна рука была, а ваши две. Да, да. значит, вы взяли оружие, да? да. Курок не взводили, да. Да? да? И что вы дальше сделали? И дальше произошло выстрел. Ну покажите, как это произошло. Курок у вас взведен? Да, взвел. Да, покажите, как это произошло. Думаю, что где-то вот так, из этого положения. Вот таким вот образом, из да. этого положения да? да? А, что вы дальше предпринимали? Ну, услышал хлопок, увидел и пытался открыть дверь, чтобы увидеть. Какой выстрел? Какое? Ну, прямой так, наверное. А? Да. Он как сидел за рулем, так да, и продолжал сидеть, Да. Вы, ли, вы видели, умер он или так, не, не пролетал признаком жизни? Не, не, не было там О. Да. Значит, двери все закрыты. Дальше что вы видели? Я подтянулся свою эту сторону. Да. Ранний Да. не так. Вы с оружием в руках? Вышли через водительскую Водительскую дверь, да? Покажите. покажете. Пишу, можно будет вернуть телефон? Да, конечно. Он нарисован судом просто. Да, благодарю. Он скажет. Я вам хорошо. электричество Закончилось. Да, Костя, ты не хотел, а вот и попал. Вот. Давай. Да, смех еще тут. Человек с камерой. А, конечно. И зачем ты это сделал? Что, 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 что он тебя? Пошли с этого цос города. Да-да. Костя, мы с ним в базу.